I love you.
seconds remaining. Human beings in a mind. What's a mind to a king? What's a king to a god? What's a god to a non-believer? Stains the Colosseum doors, lies on the lips of a priest. Thanksgiving disguised as a feast, rolling in the Rolls Royce Caniche. Only the doctors got this, I'm hiding from police. Cocaine seats, all white like I got the whole thing bleached. Drug dealer chic, I'm wondering if a thug's prayers reach. It's pious, pious, for God loves pious. Socrates asks, who's biased, do y'all seek? Off Plato. Шестой сезон легендарной серии StarLadder TV. 16 сильнейших команд Европы. 120 матчей регулярного сезона плюс LAN-финал. Самые популярные комментаторы. Смотри StarLadder TV через Dota 2 клиент. Эксклюзивный StarLadder худ в подарок. Билет уже в продаже. Welcome back to the International Series. This is a qualification tournament and Vilat is casting this game in Russian language. Thank you so much for waiting me in this game number 2. VT Gaming from China is leading 1-0 in the game versus LGD Gaming from China. I will cast this game in English language because Russian language is pretty hard and it sounds like somebody is really drunk and doing completely nothing. Somebody is drinking a lot of water from the small glass. So here we can see LGD Gaming, Lone Druid, Nyx, Assassin and Visage is being picked by VT Gaming. We have Clockwork and Kunkka. Shadow Demon Vispo also as a Betrider like Nyx also being banned. We can see Gyrocopter again picked by ZSMJ. ZSMJ played great Gyrocopter in the last game. 10-0 Gyrocopter, great Gyrocopter, best Gyrocopter ever. And you know, this Dota game is really cool. I will remember you that the winner of this game will go to America, to Seattle, and will play for $1 million of American dollars and will win $1 million American dollars. In general, there are going to be $2 million $2 million dollars, and not just $2 million, it will be $2,197,000 as a prize fund in Seattle being paid to teams, and we will see all this game in Seattle in August at August 7-11 like American like American. So we can see that Kotal and Windrunner is being banned right now. I will cast the solo game because nobody wants to cast this Dota with me. So everything will be really cool. I'm really happy that my English listeners just joined the channel. It's Vilat, it's super epic Dota, and I hope you will enjoy this match and you will stop watching Beyond the Summit, you will stop watching Join Dota, you will stop watching Hades Studio, because Vilat Dota is the greatest Dota ever. And my language skills is so fucking awesome that you can't even understand me, but I'm so cool that you will watch this Dota with me. Right? Okay, Bane is being banned, Juggernaut is being banned also, and we are waiting for the fifth ban from LGD Gaming and VT Gaming. Ладно, все, хватит, потому что сейчас, чувствую, люди на меня просто начнут выливать очень-очень много разных гадостей, писать и так далее. Если серьезно, то это действительно третий за International, и LGD сыграет с VT Gaming, и 1-0 ведут VT Gaming, и опять-таки им обдали, собственно, Гирокоптер, это будет круто.
Ну, вообще 10-0 отыграл гирокоптером за SMG, и опять ему его отдают. Стоит? Или не стоит? Черт его знает. Ладно, Дарксир четвертым пиком от LGD. Опять-таки у нас есть Дарксир, опять-таки у нас есть Никс. На этот раз визаж у команды LGD Лондруи для своих также. Для своих игроков, собственно, взял Ксяоит. Ну и понятное дело, что, скорее всего... Хотя тут непонятно, как бы, Сайлор может играть на нем и обычно играет. Но довольно часто можно также увидеть Яо в роли игрока. Ух ты, нифига себе, Лишрак ласт пиком. И Лондруид, и Визаж, и Дарксир, и Никс. Ух ты, вот как же интересно. Неужели это попытка убивать товара? Ну, Кунка от слот, сверх, гирокоптер, Рубик, понятно, ждем пятый пик. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Reserve time. Ну и задумались. Задумался сейчас CTI. Клокверка себе в мид он-то уже взял. Хотя вряд ли. Наверное, все-таки сложную клокверк. Или же гирокоптер легкая, клокверк, мид, кунка, рубик, что-то в триплу. Что под рубика взять? Котла? Котл в бане. Лина, ух ты ж огонь. Вот это действительно серьезный огонь. Ну и ждем. Фенрир сыграет на линии Фай на рубике за СМЖ на гирокоптере. Все понятно. XTT на клокверке и на кунке будет играть у нас CTI у команды VT Gaming. В принципе, здесь все абсолютно понятно. И остается нам посмотреть распределение героев LGD. DD Nix, DDC Visage, Сайлор, Лондруид, Яо, Дарксир и Ксяоэйт. Ксяоэйт, Лишрак, фармящий. Фармящий Лишрак убиватель. И это будет, конечно, что-то с чем-то. Ну что ж. Пошла у нас игра, разбежались, мы видим по линиям парни из LGD. XTT боится пока высовываться в чужой лес. Понятное дело, что пойдет он сложно. Он более-менее контролит подход к Рошану, чтобы на случай чего спрятаться на хайграунд и отсюда убежать. Я думаю, успеет он, в принципе, это сделать, даже если на него нападать, так что будет нападать, так что все хорошо. Ксяоэйт, ДД, мы видим, отправляется все же, скорее всего, из ДДЦ в такой вот очень интересную триплу. А с Визажом, Никсом и Лишраком. Ну и в миде Яо будет стоять против CTI на кунке. Интересно, интересно, с SMJ Fenrir Fai против триплы своих оппонентов из LGD будет действительно очень весело. Ну и Сайлор в легкой. Сайлор против XTT. Наверное, все-таки основной экшен должен быть на трипле. Как бы здесь шикарные три героя у LGD. Просто главное как-то правильно их действительно реализовать. Потому что, ну, может быть вообще тотальная беда. У ВГ, если начнут поставляться, например, Рубик или Элина. Потому что вы понимаете, что Рубик и Элина это, ну, это еда. Это абсолютно еда для того же Лишрака. Лишрак Никс под коп стан. Даже плюха залетает от ДДЦ. Это процент на 90 фраг. Так, капнули вот как раз Фая, и стан от Лины, правда в ДДЦ, неплохой стан, поднимает ДДЦ, настреливает его за СМЖ, и...
ДДЦ все-таки выживает. Я думал, что будет Фростблад. Но мы видим, не произошло этого. Вот! Показали LGD, что они будут делать на этой трипле. И показали же сразу ВГ, что они будут делать против LGD, который будет делать вот это на этой трипле. А, то есть не так просто будет цеплять и убивать. Ну, цеплять будет просто, вот убивать будет тяжело, потому что ответочка будет идти довольно серьезная. Мы понимаем, что за SMG, поэтому дело потом через Rocket Barrage пойдет. Ну и как бы драки будут довольно неплохие. Снизу, XTT, Клакверк, второй левел, против него мы видим Сайлар, 14 на 5, ну и XTT, тем временем у нас 3 на 0 всего на все имеет крипстат. Но мы наблюдаем в первую очередь за тем, что будет происходить, конечно, на трипле, тут веселее ДД, копает Фай, Алина далековато отсюда, стан по Фаю, и это будет First Blood в исполнении команды LGD, ДД в ответочку, да ладно, ДД карапасирует последнюю секунду, из СМЖ его не добивает, у ДД осталось буквально 15 хп, вот это что-то с чем-то. Да, ну и счет 1-0 у нас. Ребят, сейчас в Dota 2 TV я уже говорил, что у нас кое-какая трабла, и что-либо исправить, в принципе, я не могу. Ну вот, одну фишечку я попытаюсь сейчас сделать. Я думаю, вряд ли это поможет. Вот видим 0-1, можем поставить... Ладно, 0-2, например, не знаю, даст ли это что-то... Даже 0-3. Может быть, это поможет. В любом случае, проблема именно конкретно с Perfect World серверами и именно канал от нашей студии до серверов китайских не самые как раз гладкие, поэтому такие траблы. Вот опять-таки в Dota TV на матчах Star Ladder, я думаю, уже все будет хорошо, и потому что сервера европейские, и поэтому звук будет намного-намного чище и хорошо звучать. Так что, ребят, ну, тут я абсолютно ничего не могу поделать, как ни крути. Ну и вам, опять-таки, напомню, что это второй матч этой серии. 1-0 ведут VC Gaming. После этого, после матча VC Gaming против LGD, нас ждут 4 матча сегодняшних Star Ladder. Начнется все игрой Virtus.pro Kaipi. Потом Na'Vi Empire будут играть. Потом Empire OSG и For Friends and Chirilli OSG. Вот, что интересно, опять-таки... расценивают, что мы любим постоянно обращать на что внимание, что букмекера ищут фаворитов. Так, ZSMJ, атака на него. Стан хороший по ДД, и, наверное, здесь ZSMJ все-таки не отпускает. ДД копает, до свидания, ZSMJ. Да ладно, стики ZSMJ, и на развороте, как же четко сейчас все произошло. ДД плюет, ДДЦ просто последний уже поплевачка, и достает как раз ZSMJ, в итоге... Забревает еще ДД, ДД пытается убежать, копает на развороте у нас Фенрир, Алишрак боится давать стан. Фай здесь, Фенрир, два фрага, Фенрир уворачивается, дает стан по Ксяуэйту, и Фай сбивает его с руки, вот это война! Конечно, война просто шикарная, за СМЖ уже вернулся 2-2 у нас счет. После Фрозбладом видим 2-1 в игре драк. Так вот, букмекера, e-gaming, на egamingbets.com мы смотрим с вами на... коэффициенты. 1.11 на победу Virtus.pro. Кстати, в этом матче 1.21 коэффициент был на LGD и 3.34 на VT Gaming. То есть те, кто ставил на VT Gaming, могли увеличить свой стартовый фонд в 3,5 практически раза. Но я думаю, это значит, такие люди были. Virtus.pro 1.11, Kaipi 4.24. Очень серьезно. И я уж прям задумался. Но Virtus.pro очень сильный. Na'Vi Empire 1.12, Na'Vi 4.12 Empire. В принципе, тут тоже... интересно. For Friends and Chirilli 1.43 коэффициент. На Oslin Gaming 2.45. Сегодня вечером питки будут играть. Empire 1.35. Oslin Gaming 2.67. Вот здесь, учитывая, вы знаете, не самую четкую форму. Вау. Могут быть разные результаты. Ну что, снизу Сайлор у нас 42 на 11, XTT против него 17 на 0, в миде
42-5 CTI. Ой, как неплохо-то у CTI здесь дела идут. Но в любом случае Яута против него 50-2. Еще лучше у Дроксира. То есть все вообще мега шикарно. Проблема одна. Проблема в том, что как ни крути, но у команды LGD есть только медведь в роли хардкэрри. Да и вообще назвать кэрри можно только его, да, вот такого именно лайтового героя. В то время как Яо это просто-напросто Дроксир, да, Лишрак это просто-напросто Лишрак. Байксиауэй, да, он там дэмэдж боже давать, там бла-бла-бла, но это Лишрак. В то время как у VT Gaming имеется ZSMJ с двумя конкретными саппортами, которые мы видели, как его сейвят. Имеется CTY, который рано или поздно да наберет неплохой себе артефакт и будет нормально дамажить. Ну и Клаквер, который тоже будет помогать. То есть как бы два больше одного. Снизу тем временем драка. ZSMJ. Умирает ZSMJ. Опять-таки напали на него, убили. И трипла команды LGD на этот раз работает просто, просто шикарно. Так, тут стиаюшка. Почему-то народу ужасно понравилось Mad English Skills боевилат. Прямо же не знаю почему. Вот просто, наверное, так надо. Ну, раз так надо, значит так надо. Когда-то, может быть, и проведем Mad English стрим. Будет весело. Итак, 3-2 счет, 9-я минута. И, в принципе, мы видим, что в самом начале игры довольно серьезно напрягают своих врагов парни из LGD, но трипла. Трипла это трипла, и трипла это напрягает за СМЖ серьезно. 0-2 у него в миде, тем временем экшен. Нет, не было экшена. Не было ни единого разрыва. XTT сюда прилетел, собственно, хукшотом пытался помочь как-то Яо, но в итоге мы видим, что CTI битый отсюда уходит и несолоно хлебавший, также XTT. Дело-то в том, что Яо остался целый и живой, и абсолютно спокойно продолжает стоять себе на линии. Сайлар 61 на 17. Вот ему вообще никто не мешает, и мешать-то, в принципе, сейчас некому. Да и нечем. И вся надежда, конечно же, в то, что выформит ZSMJ. Сайлор армлет. Уже армлет. 10-я минута. У медведя есть уже армлет. Это очень неплохо. Неужели трипла сейчас будет пытаться ворваться? Ну и CTI, Фейзы, Брасер и баночка у него. Нам всего XTT тоже здесь рядом. Ну и что? Что будет придумывать VT Gaming? В принципе, неужели действительно расчет на то, что у нас два кэрри, и в любом случае эти два кэрри будут немножко сильнее, чем один кэрри команды соперника? Ой-ой-ой-ой, вы смотрите, Фенрир, заначка. Видит ZSMJ, а вот он слоу копает, и ZSMJ рассыпается просто на запчасти. Фенрир вышел зачем-то. Видит он ДД, Фенрир убегает отсюда, XTT будет ли прыгать, XTT прыгает в свою же лину. Это что-то. Ну и тупят, очень-очень сильно тупят в начале этой игры VT Gaming, и этим пользуются LGD серьезно. 11 минута игры идет, мы видим, что уже 4500 ведут LGD и 3000 экспы. Очень серьезно. Ну а здесь тем временем Лон Друид забрал две вышки подряд. И ничего не могут сделать LGD Таубау. Абсолютно ничего. Так, ну что, Фенрир на линии. Все более-менее ок. ДД на Никсе подбитый. Так, Яо, кстати, опять-таки CTI не попадает здесь по нему. Торрентом. Ну и мы видим, что вообще по всем раскладам трипла выиграна. В легкой линии медведь вообще творит все, что хочет. Таура забирает LGD. И у VT Gaming-то абсолютно сейчас абсолютно непонятки. И не понимают они, что они вообще сейчас будут делать. И как играть вообще в этом матче.
Вот собрались LGD сейчас вместе, абсолютно все, вот кроме DD, DD скоро будет 6 левел, нет, отправляется, мы видим Yao и DDC и XiaoWeight на топ. XiaoWeight, кстати, без диаболиков, ну, такой, Сайлор тоже отправляется на топ. Ну и CTI вместе с Файм, вместе с XTT ждут их в миде. Также здесь мы видим Фенрир. За СМЖ у нас снизу. За СМЖ мы понимаем, что это Базилка и Boots of Speed. И на этот раз 0-10 Гирокоптер не получится. И явно не получится. Ну что же, четвертый тавер забирает LGD. Сразу же пойдут, конечно же, за пятым. Тут первые диаболики. Но в любом случае, диаболики это не самая большая проблема. Самая большая проблема это медведь. 200 голды уже у медведя. 13-я минута, 4 тавера просто подряд в секунде забирает команда LGD Gaming. А, ну и надо идти им, наверное, на пятый, потом на шестой. И попытаться действительно эту игру закончить настолько быстро, чтобы даже VT Gaming не поняли, что произошло. Так, ну что же, Т2 именно. Так и делают сейчас парни из LGD. Медведь танкует, крипы пошли за Фенриром. Т2 тавер падает. Так, здесь тем временем за Фаем погоня. ДД копает Фая. Фай, конечно же, без шансов для него. Здесь залетает кулдаун. Корабль въезжает сюда. XTT хорошо закрыл. Сайлора пробивает. Сайлора-то пробивает. Сайлор-то умирает. Вы смотрите, там еще и цепанули Яо. Так, птицы застанили всех. Яо стянул всю толпу. Яо пытается улететь. ДД копнул двоих. CTI здесь же, CTI хороший поставил торрент, мы видим троих уже убили VT Gaming, погоня у нас идет за ДД, летит ракета, закарапассирует ДД, в любом случае сейчас будет еще и хрест, ДД, вот он хрест, вот он торрент, ДД взлетает, минус 4, VT Gaming, очень неплохо, кстати, эти птички-то сейчас, ой-ой-ой, ДДЦ-то убивает XTT, XTT, да, минус XTT, вот отличная игра ДДЦ, ну еще остается 7 на 6, здесь, Лишрак, и пошла драка дальше. У Лишрака украл Фай у нас в диаболике. И получает стан в лицо. И эти же диаболики теряет. Вот как-то вот так. Фай, понятное дело, тут умирает без шансов. Зря он тут остался. Ну и вообще, in general, хорошо подрались парни из... Ой-ой-ой-ой, CTI подставляется. Птичка одна садится. Вторая и минус CTI. Классно все сделали VT Gaming. Но LGD тут же ответочка. С таверны появляется Сайлор. И вот просто на тех, кто догонял их, отыгрываются. И мы видим, что Т2 Тауэр на топе не забрали. И сразу пытается забрать Тауэр. В миде. Да, вот она Мека. Есть уже на 14-й минуте Мека у Яо. Понятное дело, он в миде стоял. И все, Мега отлично сейчас для LGD. Пойдут ли они дальше? Вот в чем вопрос. Либо пойдут на Т2 все-таки забирать. Идут, идут они дальше. Рубик там украл, так понимаю, стан. Нет, Рубик украл молнии. Ну и вот смотрите, птички и медведь пошли бить. Товарочек. Ты опять худ Старладера поставил. Да я аккаунт сменил.